Будь здоров. Че, все или еще будешь? Еще будет, он уже сколько чихает. Вообще, будь здоров. Не трогай, я хочу посмотреть, как он... Ричи, Ричи. Вирусная угроза была обнаружена. Уйди, маленький. Маус, медленно. Пытается, но не может чихнуть. Да, Ричуль? Да, мой маленький. Ты что завис? Еще будешь или все? Я, кажется, засняла это выражение. Че у тебя речи, блин? Скажи, чухулька попала, да?